Твое счастье — часть моего счастья. И так всегда будет. Я все исправлю. Ради нас. Встретив ее однажды, первая мысль была: кто она вообще такая, да и откуда взялась? Ты моя лучшая подруга. Слива, да, мы одно целое, но так же противоположны, как черное и белое. Как мы сейчас без нее вообще не представляю. Никто мне не заменит ее существование. И вот об этом я и говорю, я пытаюсь тебе рассказать. А ты даже не слышишь. Я не знаю, что это важно для тебя, но теперь я слушаю. Я буду рада быть твоей подружкой, невеста. Ничего не смогу, так это про нее забыть. Стать подругой сложно, но сложнее ею быть. Конечно, все не гладко у нее и у меня, но клянусь всей душой, тебя не брошу никогда. И на свете лишь один человек, который... Сюрприз! Да, никакого...